Давно-давно это было. В одинокой хижине среди гор жили старик и старуха. Добрые старики были, птицы и звери к ним дорогу знали. Добрые да бедные. Говорят, богатство бедных – это дети, но не было у стариков ни детей, ни внуков. Тоскливо в хижине зимой, да и летом нерадостно. Сколько сказок, сколько песен колыбельных в памяти берегу. А для кого? По дорогам ходит сон. Тихо-тихо ходит он. Спят вороны на заборе. Нын-нын-нын, ку-ру-ри-ю, ку-ру-ри-ю. Лодки спят на синем море, заяц спит в своей постельке. Спи, малышка, в колыбельке. Нын-нын-нын, ку-ру-ри-ю, ку-ру-ри-ю. Возле дома ходит сон, тихо-тихо ходит он. Ой. Ну, не горюй, давай споем что-нибудь повеселее, а? Коршун, коршун, покружи, сут-тан-тан, сут-тан-тон. Бей ворону в барабан, сут-тан-тон, сут-тан-тон. Воробей, сыграй на флейте, сут-тан-тон, сут-тан-тон. Воробей, сыграй на флейте, сут-тан-тон, сут-тан-тон. Пиру, пиру! Коршун нам подпевает. И воробью слышали? Только птицы нам и подсвистывают. Нет, меня этим не утешишь. Ну, мне твоя печаль понятна. Я сплел из бамбука колыбель, горный ветер прилетает качать ее. А в ней пусто. Ну, что поделаешь? Да. Видно, такова наша доля. Да. Ну, я пойду в горы, соберу хворост для очага. Отправлюсь и я к реке, постираю белье. Пошла старуха. Узенькой тропинкой к реке спустилась. И только нагнулась к воде, видит... Цумбуку-камбуку, цумбуку-камбуку. Плывут вниз по реке две большие дыни. Одна бурая, как черепаха, другая золотая, как солнце. Горькая дыня, плыви к той стороне. Сладкая дыня, плыви сюда, ко мне. Ой. Плывет, плывет сюда. Вот она, золотая дыня. Прямо к ногам волной прибила. Ну-ка, иди ко мне в передник. Отнесу тебя домой. Thank you.
легче идти стало. И солнце не так палит. Откуда такая радость? Не так уж ценна находка, а в душе будто вишни цветут. И ноги сами внесли меня в гору, и дом родной будто вышел навстречу. Ох, хорошо, что ты вернулась. Устал я, жарко в горах. Принеси мне ковшик воды. Я для тебя припасла кое-что послаще воды. Это что же? А вот эту дыню, сочную, спелую. Дыню откуда? Помоги мне ее на стол положить. Тихо, осторожнее. Вот так. Ой. Распалась дыня на две половинки. Что это? Да там внутри... Девочка. Крохотная девочка. Ой. Как мила, как хороша. Счастье нам, счастье. Счастье, счастье. Ой, да что же мы стоим? Давай я спеленаю ее. Вот так. Так, моя маленькая. Вот так, так, так. Вот так. И колыбель моя пригодилась. Как назовем малышку? Сама выбирай. О, есть хорошее имя. Урикохи Мэко. Ей нравится, нравится. Красивое имя. Ну, так и будем звать нашу девочку. Уриков Химиков. Сейчас положим ее в колыбельку. Маленькая, вот так. Ты смотри, в самый раз. А, как для нее сделано. По дорогам ходит сон. Тихо, тихо ходит он. Спят вороны на заборе. Нэн-нэн-нэн. Курорио, курорио. Смотри, глазки закрыла. Лодки спят на синем море. Заяц спит в своей постельке. Спи, дочурка, в колыбельке. Нэн-нэн-нэн, курорио. Заснула. Какие реснички длинные. Какая девочка. Коршун, коршун, покружи, сутантал, сутантал. Тише, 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 ты что ты? Дай ребенку поспать. Я ей такие игрушки смастерю. Быстро-быстро растет у реки Химико. Старики не наглядятся на нее, не нарадуются. Ласкова и добра девочка. Старухе по хозяйству помогает, и воды принесет, и наварит рису, птиц кормит.
разговаривает с ними, и птицы любят ее. Петух, петушок, иди сюда. Отведай зерна. Спасибо тебе, урико-химико. Воробьи, воробьишки, и вы пожалуйте. Ты наш друг, урико-химико. Голуби, и вы летите. Ну-ка. И ты, ворона. Да что ты, Коршун, лети к нам. Хорошая у нас девочка. Лучше не бывает. Дедушка, я уже большая. Смастери для меня ткацкий станок. Ну что ж, сделаю. А ты, бабушка, научи меня ткать. Охотно научу, моя хорошая. Вот смотри на мои руки. Видишь, как уток по основе бегает? Да. А за ним длинная нитка торопится. Вижу, бабушка. Ой, сумею ли я так? Постараешься, так сумеешь. Я постараюсь. Слышишь, как поет станок? Слышу, бабушка. Тика-бататон, каран. Корон. Кика-бататон. Каран. Корон. Прошло немного времени, и стала девочка искусной ткачихой. Красивые узоры придумывает урико-химико. Похожи ее узоры на чудесную картину, на песню, на сказку. То рассыплет осенние листья по светлому полю, то выткет цепочку журавлей или синие морские волны, а на волнах кораблик, а в небе белые облака. Старик, посмотри на работу нашей урико-химико. Сколько лет живу, вот ничего красивее не видел. Дедушка, бабушка, а пряжа-то у меня
кончилось. Ой. Как же теперь быть? Не горюй, Урико-Химико. Мы как раз собрались за покупками. Купим тебе и пряжу. Купим, купим, умница ты наша. Да, только ты остаешься одна. Ага. Смотри, никому дверь не открывай. Живут в горах злые чудовища. А Манадзяку в лесах прячется. О, знаю, знаю. Он всех передразнивает, на все голоса говорит. Слышала его, не раз слышала. Не пускай его в дом, ага. Урико-Химико. Хитрый он, умеет обманывать. О, не обманет он меня, не откроет дверей. Ну, до свидания, наша умница. Не скучай. Возвращайтесь скорее. Ушли дедушка с бабушкой, а Урико-Химико села за свою любимую работу. Ровно и весело стучит ткацкий станок, хоть пляши под его песню. Красная ткань выходит из-под рук Урико-Химико. Золотистой пряжей обозначились края облаков. За ними едва видна луна, и тонкие нити ивы нежно прорезали желтое от луны небо. Повсюду лунный свет. Кика-бататон, каран-каран. Кика-бататон, каран-каран. Сколько идем, а все слышен голос нашего Урико-Химико. Хорошо поет наша девочка. Ой, а путь в город не близкий. Ничего, ничего. Одну гору перешли. Вот еще одну перевалить надо. А третья, о, вон она, в облаках скрылась. Идут так старики, разговаривают потихоньку. А страшилище Аманадзяку, косматый, мохнатый, рот до ушей, когти длинные, высмотрел дедушку с бабушкой своими совиными глазами, ухо наставил, слушает, о чем они толкуют между собой. Давай, старик, купим нашей Урико-Химико красное платье. Хорошо. Да, еще узорный платочек. Да, и сластей разных купить надо. Я тоже хочу красное платье. Хочу узорный платочек. Я сластей разных тоже очень хочу. А как же сделать, чтоб все это мне досталось? Пойду перехитрю Урико-Химико. Перехитрю девчонку. Кто там? Урико-Химико, открой дверь. Я тебе принес вкусных груш. Не надо мне груш, не надо. Не отопру дверь. Дедушка с бабушкой не велели чужих в дом пускать. Ужасно умная девчонка. Никак ее не обманешь. Ну-ка попробую еще раз. Кто там? Урико-Химико, я тебе моток пряжи привез. Тоньше паутины, белее снега. Хочешь, покажу?
же красивая. Очень, очень. Ну, открывай. Ну, приоткрыла. Ну, покажи пряжу. Вот она. А я не вижу ничего. Да приоткрой ты дверь хоть на палец, тогда увидишь. Ладно, приоткрою. Ну, где же твоя пряжа? Да, ну, позволь ты мне хоть голову-то просунуть. Ну... Испугалась? Вот я и перехитрил тебя. Моя взяла. Уходи, уходи из дома, обманщик. Нет, нет, не уйду. Теперь я здесь останусь в доме. Мне дедушка с бабушкой привезут гостинцы из города. Я буду ткать на твоем станке. У меня еще лучше получится. Не трогай станок. Не трогай, не трогай. Я тебя, глупую девчонку, в горы унесу. Пожалей меня, отпусти. Отпусти. Замолчите, птицы. Глупости какие, отпусти. Не отпущу, унесу. Он ее мимо кольца несет. Воры, воры! Вот тут я тебя и оставлю. Или лучше посажу тебя на верхушку сосны. Вон туда, повыше. Над кручей, над потоком. Когти у меня цепкие, легко взберусь. Вот так, вот так, вот так. И твоим же поясом тебя привяжу. Что ты сделал? Мне страшно. Сосна на скале, скала на круче. Внизу поток бурлит. Спасите хоть кто-нибудь. Птицы, я боюсь, помогите! Никто тебе теперь не поможет! Теперь можешь плакать, сколько вздумается! А я к тебе в дом побегу! Все хорошо! Хорошо получилось! Ой, какой я молодец! Какой я молодец! Перехитрил! Девчонку! Перехитрил девчонку. Ну вот и прибежал. А теперь я повяжу голову платочком, как это делает Урико Химико. Как красиво! Я так похож на Урико Химико, но никто не отличит. Теперь я сяду за ткацкий станок и начну ткать. Громче, громче пой, мой станок. Что-то немного не так он поет. Да-да-батан, да-да-батан, дочарай, потирай. Да-да-батан, да-да-батан, дочарай, потирай. Ну, вот и дом наш. И трудная дорога позади. Подожди. А ну-ка послушай, как стучит ткацкий станок. Да-да-батан, да-да-батан, да-тирай-батирай. Будто о камни спотыкается. Да он словно разладился. Почему бы это? Не случилось ничего. Тук-тук-тук. Открой нам дверь, Урико Химико. А гостинцы принесли? Ой, что-то охрипло, наша девочка. Да.
не простудилась ли? Что такое? Но тут Аманадзяку распахнул дверь настежь. Видит, стоят перед ним старики, смотрят на него во все глаза, рты раскрыли. Вдруг старик затопал ногами, замахал руками, и в это же время петух закричал. Испугался Аманадзяку, что это старик петушиным голосом кричит, и сам того не желая захлопал себя по бокам. Старуха всплеснула руками, слова сказать не может, а ворона на сосне. Еще больше испугался Аманадзяку. Что такое? Старуха кричит, как ворона. От страха сам завопил громче прежнего. Старики от неожиданности точно онемели. Потом схватила старуха метлу, а старик бамбуковый шест, и погнали Аманадзяку. Бросился Аманадзяку бежать, а птицы налетают на него сверху, клюют, бьют крыльями. Вор! Вор! Пирара! Пирара! Уходи со двора! Уходи далеко! Вы что? Вы что? Вы что, все на одного? Ну вот и прогнали страшилище. Прогнали. А где же наша Урико-Химико? Где она? Ух, не зря у нас в доме оказался Аманадзяку. Чует мое сердце беду. Жива ли она? Жива. Украли. Вон, куда ее унесли? Мимо колодца несли. Ты слышишь, что птицы кричат? Пойдем за петухом. Через бамбуковую рощу несли девочку. Пирара, скорее в гор! Да гляди, коршун полетел над горой. Вокруг дерева летает. Вижу. Пирара, она здесь, прямо на хитро. Сюда! И петух нас ведет к тому дереву. Вижу. Дедушка! Бабушка! Я здесь, на дереве! Снимите меня! Мне страшно! Внизу пропасть! Сосна качается! Поезд едва держит меня! Ах ты моя красавица! Сейчас сниму! Бедняжечка ты наша, что же делать? Не сможем мы снять ее, пропадет наша девочка. Ничего, я еще не слаб. Дедушка! Полезай. Не бойся, Урико-Химико, я сейчас тебя сниму. Опа, вот так. Теперь за этот сучок ухватимся. Вот. А теперь за эту ветку. Дедушка, держись крепче. Держусь. Не бойся. Еще немножко. Вот совсем. Ну вот. Вот и влез. Сейчас я тебя отвяжу. Вот тут у меня завязано. Я вижу. Ну вот, хорошо. Ну а сейчас будем спускаться. Осторожно. Не упадите. Не бойся, все будет хорошо. Так, держись, ты меня покрепче. Держусь, дедушка, держусь. Верхние ветки тонкие. Осторожней, не обломи сучок под ногой. Вижу, средние ветки потолще уже. Так, ну вот, нижние ветки уже совсем толстые. Вот, так, а теперь прыгаем с тобой. Ну вот мы и до земли. Бабушка моя, дедушка. Ну пошли скорее домой. Там тебя подарки ждут.
Наденешь новое красное платье. И ажурный платочек. Бабушка, дедушка, спасибо вам. Птицы дорогие, и вам спасибо. Тинтико, тинтико. Вот радость-то. Коршун, коршун, подкружись. Пероро, пероро. Бей ворона в барабан. Сутантон. Воробей, сыграй на флейте. Тинтико, тинтико. Далеко раздайся звук. Танки-понки, танки-рарин. Танки-понки, танки-рарин. Как хорошо, что мы вместе. Мы все друзья. Потому и весело нам, и не страшен нам никто. Как вы быстро прогнали злого Монадзяку. Да-да-да, так и помчался, не оглядываясь. Эй, я Монадзяку! И с тех пор живет Аманадзяку в горах, говорит чужим голосом, а свой совсем потерял. Всех передразнивает Аманадзяку. Крикнешь ему «Гей!» И он в ответ. Как живешь ты там, в горах? Кем ты стал, скажи без смеха? Никто никогда не видал больше злого Аманадзяку лохматое чудовище. Никому не страшен, никого не обидит. Превратился он теперь в горное эхо. Старину, далекую старину, был у отца с матерью сын дурачок. Ничего-то он глупый не умеет, горевали родители. Случись с нами беда, как он жить будет? Стали думать, какому ремеслу его научить. И решили, пусть торгует в разнос. Дело нехитрое, были бы крепкие плечи, да звонкий голос. Дали ему каштанов и говорят дурачку: вот тебе каштаны на пробу, носи по всему городу. Ходит дурачок с коромыслом на плече и кричит: а вот каштаны на пробу всему городу, а вот каштаны на пробу всему городу. Все дети сбежались на этот крик, мигом поели они каштаны, а дурачок и рад, вот так быстро товар с рук сбыл. Пришел дурачок домой, веселый-превеселый, спрашивает родители: а деньги где? Какие деньги? Разве надо было деньги брать? Сами же сказали, носи на пробу всему городу. Опечалились родители. Стали ему объяснять, как в разнос торгуют. На другое утро положили родители в две корзины разного товара. Каштаны, чай, несколько мерок проса. Весь день бродил дурачок по городу, ничего не продал. Воротился домой к вечеру, плачет. Ничего у меня не купили, глупые люди. Только смеются. Уж я кричал, кричал. Выкликал свой товар. У самого в ушах звенело. Как же ты товар выкликал, спрашивают родители. А вот как, затянул дурачок. Просто чай, сапра чая, про чай сок, чай каштаны, ташка чаны, штаны качай.
глупый ты, глупый. Разве можно так? Товар надо выкликать ясно, чтоб слово от слова отскакивало, а ты их вместе сболтал, как муку с водой. Каштаны ведь не чай, а чай ведь не проса. Вот снова пошел дурачок торговать. Целый день он пропадал. Вернулся только к вечеру, плачет. Живут в нашем городе одни дураки. Смеются, сам не знают над чем. За весь-то день ничего и не продал. Уж верно, ты опять не так кричал, как мы учили, говорят ему отец с матерью. Вот неправда, в точности так. Вот, послушайте, каштаны не чай, прос не каштаны, чай не проса, кричу особо. Глупый ты, глупый. Ты всего три слова кричи, от себя ничего не прибавляй. Чай, каштаны, проса. Да кричи медленно, внятно, чтоб все поняли. Пошел на другой день дурачок товар продавать. Кричит медленно, с расстановкой. Чай, каштаны, проса. Да скоро заболтался у него язык. Стало у него выходить. Чайка штаны просит, чайка штаны просит. А тут, как на грех, идет следом другой разносчик. Орет во всю глотку. А вот сковородки! А вот сковородки! В конец дурачок сбился. Чайка штаны просит, чайка штаны просит. Сковородки, сковородки, чайка штаны просит, а сорока водки. Люди на улицах от смеха падают. Ни у того, ни у другого ничего не покупают. Рассердился другой разносчик, что дурачок ему торговлю испортил, и надавал ему тумаков. Вернулся дурачок домой и плачет. Ничего-то я не продал. Лишь добавок побили меня. Долго думали родители, как теперь быть. И надумали. Пусть продает товар, какой совсем просто зовется. Горох. Уж чего проще, тут ошибиться нельзя. Насыпали они в корзины несколько мер гороха. Идет глупый сын по городу и кричит: горох, горох, а вот хороший горох. Гороху на грош, горох хорош, на грош на грохую гору гороха. Люди смеются, за бока держатся. Тут вдруг вышел из соседнего переулка разносчик с корзинами на коромысле. Выкликает он свой товар. Горшки! Кому горшки? Горшки хороши! Опять сбился глупый сын. Все у него в голове спуталось. Кричит: горох, горох, хороший горох. Горшки, горшки хороши. Грохочет горох, а горшок оглох. Горох кроши, горшки круши. Горький горох, а горшки с горки грох. Заслушался дурачка разносчик. Споткнулся и уронил горшки, только черепки задребезжали. Разинул рот глупый сын. Вот беда горе. Нечего сказать, огорошил ты меня. Рассердился тут разносчик и огрел дурачка коромыслом. Вернулся дурачок домой с горькими слезами. Говорил я вам, что в нашем городе одни дураки живут. Прохожие смеются, а разносчики дерутся. Родители только вздохнули. Видно, правду люди говорят. От глупости нет лекарств. В старину, в далекую старину, жил в одной деревне молодой парень по имени Таро. Был он бездельник, каких мало, и к тому же любопытен. С утра бродит по улицам и глазеет по сторонам. Тут новую крышу настилают, там бочку чинят. А вот собака за кошкой погналась. Кошка сидит на дереве, а Таро стоит под деревом. Ждет, когда кошка с собакой помирятся. Настала осенняя страда. Все парни жали и молотили, рук не покладая. Один Таро шатался по деревне, как ни в чем не бывало. Вдруг приметил он на обочине дороги глиняный кувшинчик. О, ходишь дальше, найдешь больше, обрадовался Таро. И целехонькой, не трещины, но что-то в нем шуршит. Верно, полевая мышь туда забралась. Заглянул Таро в кувшин, и что же видит?
не мышь там прячется, не ящерица, не лягушка, а маленький человечек. Головенка у него, ну, не больше каштана. А сам он, если на ноги встанет, будет ростом с гороховый стручок. Вот чудо! Таро так широко рот разинул от удивления, что в него, как в ворота, повозка с конем могла бы въехать. Человечек заговорил голосом тонким-тонким, как писк цикады. Здравствуй, Таро! Вот мы и встретились. Из всей вашей деревни один ты мне полюбился. О, как я не люблю других парней! Возьми меня к себе домой жить. Что ж, отвечает Таро, пожалуй, возьму. Отчего не позабавиться? Дома он вынул маленького человечка из кувшина и бережно двумя пальцами посадил посреди комнаты, а кошку на улицу выгнал за то, что стала облизываться. Кувшинный человечек, какой ты забавный. Верно, меньше самого крошечного карлика на свете. Хочешь, поиграем. Целый день играл Таро с кувшинным человечком, но к вечеру надоела ему новая забава. Не привык он долго одним и тем же заниматься. На другой день опять пошел Таро шататься по улицам. Вернулся Таро домой. Смотрит, а там какой-то долговязый верзила на полу развалился. Руки, ноги раскинул. Кто бы это мог быть? Стал Таро вглядываться в незваного гостя, словно его уже где-то видел. Да ведь это кувшинный человечек! Вот чудо и чудес! Как же ты так сразу, в один день? Вырос, спрашивает Таро. Еще вчера был меньше мыши, а теперь меня перерос. Да все твоими трудами, друг мой, твоими заботами, отвечает кувшинный человечек. Недаром я тебя из тысячи выбрал. Гуляй, гуляй больше, я еще не так вырасту. В первый раз в жизни призадумался Таро, что б эти слова значили. А кувшинный человечек уже не гостем, а хозяином себя держит. Принеси ему то, подай это, да поживее. На другой день Таро ушел из дома раньше обычного. Сказать по правде, сбежал от своего гостя. Весь день бродил он по деревне без дела. Вернулся Таро домой уже в сумерках и понять не может, что за толстые бревна из окон и дверей торчат. Пригляделся, а это руки и ноги гостя. Стал кувшинный человечек великаном. Того и гляди, крышу своротит. Всю ночь Таро думал, как от беды избавиться. Ничего придумать не мог. А на утро вот что случилось. Пришел к нему сосед и говорит: сын у меня заболел. Одному мне, старику, не управиться. Помоги в поле урожай убрать. Не хотелось Таро за работу браться, но и отказать совестно. Взял он серп в руки, пошел помогать старику-соседу. Вечером сосед говорит: спасибо тебе, что помог. Вот на, возьми за свой труд. И дал ему немного денег. Первый раз в жизни заработал Таро деньги. Держит их в руках, и на душе у него легко так стало. Пошел он домой. Только смотрит, не торчат больше из дверей руки и ноги непрошеного гостя. На другое утро опять пошел Таро помогать соседу. Вернулся к себе домой поздно вечером, а гость почему-то вдвое меньше стал. Сидит в углу, сердитый. В доме так хорошо стало, просторно. Можно после работы чайку попить, а гость жалуется. Ошибся я в тебе, Таро. Думал, ты стоящий человек. Мухи с головы не сгонишь, так ленив. Еще бы
дня два ты поленился, я бы с гору вырос до самых облаков. Ну, чего ты серпом целый день махал? В гроб, что ли, меня вогнать хочешь? Смекнул Таро, вот оно в чем дело. Ну, уж завтра я так работать буду, что никто за мной не угонится. На завтра к вечеру кувшинный человечек стал опять ростом с гороховый стручок. Прошу тебя, Таро-сан, запищал он плаксивым голоском, посади меня снова в кувшин, да и оставь возле дороги. Поищу я себе другого хозяина, поленивее. Таро так и сделал. Старые люди в деревне сказали, верно, это сама лень была в образе кувшинного человечка. А кто потом нашел его, не знаю. Может, и сейчас кувшинный человечек лежит возле дороги, ждет нового хозяина.